Просто так. С всяких поводов, без всяких условий. Просто чтобы вы запомнили этот вечер. Во всяком случае, мне очень этого хотелось. И мне надеяться, что этот вечер будет теплым, потому что мы его согреем нашим творчеством, а вы своей любовью. И на мой взгляд, благотворительность существует это не только возможность поделиться деньгами, это возможность... Просто сделать что-то хорошее. Такое хорошее, чтобы на душе стало приятное, светлое, и для того, чтобы испытать ощущение счастья или радости, достаточно существует или доброго слова сказанного каждого нужном момент, или какой-то очень светлой эмоции. И вот мне очень хочется, чтобы эти светлые эмоции у нас с вами сегодня появились. Вы знаете, я... Существ очень неожиданные поступки, как в жизни, так и в творческих своих проектах. Я никогда не боюсь рисковать, и вообще смелость у меня присуща во многом. И может быть, по этой причине, по причине даже зачастую какого-то эпатажа, сегодняшний концертный программ по в своим разнообразием. Хорошего вечера.